Александр, приветствую. Приветствую, друзья. Вопрос. У тебя за 6 месяцев, помимо того, что хорошие показатели по ПСА, у тебя также ушел храп, у тебя также отпали бородавки и что еще? Папилломы. Папилломы и жировики рассосались. Жировики рассосались. Угу. Это, скажи, пожалуйста, сразу все ушло или сколько прошло времени? Бородавки ушли сразу, храп ушел сразу, чистка, голодание. И ты можешь это подтвердить. Ага. Был запах нехороший в самом начале, до чистки. Вот именно тело издавало очень кислый запах. Я понимаю, что те люди, которые больны были онкологией, и стадия запущенная, это 4-я, 3-я стадия, там идет очень кислый запах. Это уже говорит о том, что внутри болото кислое, исходя из этого патогенная зона достаточно благоприятна для развития именно раковых клеток. Это надо обратить внимание. Поэтому если от кого-то идет запах, это знаете, что уже стадия достаточно такая немаленькая. Все это у меня ушло. Да. Запах ушел через 10 дней чистки и голодания, правильного питания, комплексного. Вот. А потом все ушло в процессе 21 дня, когда я голодал. Вот первый раз 21 день. Для меня было удивительно, когда реально все отпадало. Так странно такое засыхает, потом раз все отваливается. И вот на сегодняшний день, когда уже 37 дней голодания, я обратил внимание, начал изучать свое тело, трогать его. И я понял, что те жировики, которые были у меня на протяжении 20 лет, когда я когда-то употреблял спиртное, то есть печень не справлялась, и жировики печень выбрасывала жир. Если не можно уточнить, ты уже 10 лет как не куришь и не употребляешь спиртное? Да, с 13-го года я не пью, не курю, не делаю никакие действия, которые бы влияли на мой организм. И при этом жировики не уходили, они как были, так и остались, только сейчас я обратил внимание, спустя полгода с момента моего лечения, с момента моего голодания, ну, то есть тот путь, который я прохожу, вы уже все знаете, тот, кто уже следит за мной не первый день, жировики у меня рассосались. Начала меняться кожа, ну, вот реально она гладкая, с учетом того, что если взять мой возраст, 55 лет, то я вижу, что идет изменение. Есть еще вопросы с волосами, но я вижу, что они постоянно темнеют, и меняется их структура волос меняется. То есть идет обновление организма. Даже те люди, которые употребляли химиотерапию, применяли к себе, не стоит расстраиваться. Самое главное прекратить. Не буду говорить слово прекратить. В общем, вы должны сначала что-то сделать одно, потом другое. Вот. Можно восстановить иммунную систему. Единственное, что время затраченное будет, чем больше вы делаете химию, тем больше нужно будет делать восстановительный процесс иммунной системы. То есть люди, которые сделали уже химиотерапию, потом идут на путь голодания, соколечения травах, то это для них путь будет чуть-чуть дольше, правильно? Чем если бы они сразу обратились и начали голодать и чиститься, ну, конечно, и применять травы и соки. Как ни крутите, химиотерапия бьет и не только по раковым клеткам, но и по иммунной системе тоже. А иммунная система — это защитная структура организма, которая защищает от всех всевозможных факторов патогенных, разных инфекций, микробов, вирусов, грибков. Ну, то есть все, что проблемно и пытается завладеть человеком, организмом человека, иммунная система с этим сопротивляется. Она так устроена изначально Творцом Богом, поэтому если предоставить возможность и создать условия для организма, для того, чтобы он начал себя реконструировать, обновлять, и будут эти клетки, и белки, все, что было плохое, организм это будет все перерабатывать, и новые стволовые клетки, новая иммунная система, новые бактерии кисломолочные, которые есть часть создания иммунной системы, они начнут полностью восстанавливать вас. И поверьте, что все будут обновляться.
будет обновление достаточно сильное вашего организма, ваших тканей, клеток, всего того, что есть в вашем теле. Ногти, волосы, брови, ресницы, ну и так далее. Все будет обновляться, увеличиваться. Я обратил внимание, жена мне сказала, говорит, у тебя увеличились брови, ресницы, и они стали больше, ну, такие яркие, блестящие, толстые. Плотные и черные. Хорошо, как ты себя чувствуешь? Ну, сегодня у меня была чистка, касторовое масло, сорбит сегодня с утра. Ну, скажу так, я вялый, хочется спать, была небольшая тошнота. Вот, ну, что, надо идти дальше, ну что, ну, не хочется, но я иду дальше, мне осталось, друзья, неделя осталась, и потом будем потихоньку выходить из голодания этого лечебного, вот, для того, чтобы не сорваться, как в прошлый раз сорвался после 21 дня, будем медленно, спокойно учиться выходить. Друзья, всем привет, всем пока. Всем успехов, у вас будет все хорошо, я в это верю. Ваша вера должна основываться на том, что вы победитель. Пока-пока.